Если ваша собачка чихнула там пару раз в день и на этом все закончилось и больше этого не было, без повода для беспокойства, конечно же, нет. Но если собака чихает день изо дня несколько раз в день, и это сопровождается какими-либо выделениями или шумным дыханием, конечно же, это повод обратиться к врачу. Я сегодня расскажу вам несколько причин, которые могут вызывать чихание у собак. Первое, что может быть, это, конечно же, аллергия. Мы с вами знаем, так как мы сами все аллергики, что аллергия может быть вызвана чем угодно на самом деле. Это может быть и бытовая какая-то химия, это может быть и корм, это может быть и пыльца, это может быть ваш парфюм. Доктор поможет, конечно, с этим определиться. Вторая причина, которая может вызывать чихание у собаки, это ринит. Да, то есть наш обычный насморк. Он тоже может быть вызван несколькими причинами. Это может быть и переохлаждение, это может быть и какая-то инфекция, и воспаление верхних дыхательных путей. Опять же, если, например, ринит сопровождается истечением и преимущественно из одной ноздри, это может быть попадание какого-то инородного тела, что тоже требует обязательного посещения врача. Дальше причины, которые вызывают кашель у собак, это может быть носовые полипы. Полипы образуются в носовой полости и, естественно, вызывают чихание, и будут еще выделения, как правило, слизисто-кровянистые, и это тоже очень-очень серьезный повод, по которому нужно обратиться к врачу. Также при чихании с истечениями мы можем подозревать, что это какой-то онкологический процесс, и незамедлительно нужно обратиться к врачу. К сожалению, все причины я вам озвучить не могу, потому что этот симптом требует тщательной диагностики, и с этим должен разбираться врач на приеме. Когда вы придете на прием, врач полностью спросит вас о образе жизни собаки, о собаке, как она ест, что она ест, где вы бываете. То есть соберет анамнез, проведет полностью первичный прием, осмотр, и потом уже распишет вам план диагностических мероприятий, которые нужно пройти для того, чтобы выявить причину чихания у вашей собачки. И мы со своей стороны, конечно же, пытаемся максимально вам помочь. Будьте здоровы!